Рада приветствовать вас на нашем обзорном видеожурнале «Мебельная звезда». Мы представляем в нашем видеожурнале интересную, современную, трендовую мебель, а также интересные элементы интерьера и декора. Сегодня мы в очередной раз подготовили интересный сюжет. Называется он «Биокамин». И другому еще называют их «Спиртовой камин». Очень интересные вещи, биокамины. Давайте посмотрим, оценим с нашей стороны. Интересные вещи мы подобрали для нашего сюжета. Хотя и биокамин не является мебелью, а всего лишь элементом интерьера, он создает неповторимый стиль и приносит изюминку вашего помещения. В связи с этим он заслуживает особого внимания на нашем канале и достоин нашей награды. Ребята-производители, кто производит, кто придумал, это молодцы. Нам действительно понравились эти вещи. Зрители нашего канала тоже оценят эти интересные камины своими лайками, репостами и положительным комментарием к данному видео. Мы просто уверены в этом. Ребят, в следующих, ближайших выпусках мы подготовили для вас интересные сюжеты. Называться они будут «Параметрическая мебель». Это интересная мебель и заслуживает внимания. А также следующий сюжет будет очень интересная, изумительная кухня Прованс. Тоже сюжет получился уникальный. Ребята, для тех людей, кто впервые попал на наш канал, и тем людям, кому понравились наши видео, мы предлагаем подписаться на наш канал Мебельная звезда. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы получать оповещения о наших новых видео. Всем спасибо огромное за просмотр. Всего доброго. До скорых встреч.